Че он так ездил, да ездил? Не, ну, я вам так скажу, он вовремя приехал. Так, а там что, эти-то есть? Нормально. Вот у этого тоже ход есть. У первого, но четвертый нормально. Вот самый основной третий цилиндр. Юбки там на месте вроде бы. Ну да, юбочки на месте. Что двигатель разобрался. Отсюда. Вот туда. Боньк. Стой. Боньки. А. Цилиндр, что ли? Вот давай, смотри, какие истории. Уже!